Привет, зрители канала Велосиком, меня зовут Джон, и сегодня мы будем тестировать iPhone против Поезд. В то время как вы копите или берете кредит, я купил два iPhone 5s за $200 и готов развеять миф, что iPhone никогда не ломается. Достаточно частая ситуация: вы бежите от кондуктора из электричка, выпрыгиваете из вагона и iPhone падает на рельсы. Что с ним будет? Давайте узнаем прямо сейчас. Честно говоря, результаты ошеломляют и ставят под сомнение вообще необходимость покупки iPhone. Он абсолютно не приспособлен против Поезд. Хотя, наверное, в сервис-центр его могут починить, но стоимость ремонта будет достаточно высокой. Shame on you, Apple. Shame on you. Но, возможно, iPhone просто неудачно лежал на рельсе, и для достоверности эксперимента мы должны повторить этот тест. Unfortunately, со вторым тестом iPhone справился еще хуже, так что мы можем с достоверностью сказать: абсолютно ненадежный телефон. С вами был Джон, специально для канала Велосиком. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите свои интересные комментарии, подписывайтесь на группу ВКонтакте, Инстаграм, все ссылки в описании. Bye-bye.